В избе Ташкент, как в бане жарко. Одежда сохнет у печи, мерцает тусклый свет огарка, почти растаявшей свечи. В руках дымится кружка чая, походный ужин на столе. Ты ночь таежную встречаешь в избе, затерянной во мгле. На улице твоя собака скулит тревожно у дверей. Ей, кажется, глядят из мрака глаза холодные зверей. А ты, уставший, разомлевший от чая и от духоты, припоминаешь день ушедший, его приметные черты. Перед глазами даль болота и молчаливый белый бор. Ты слышишь рябчиков отлеты и квохотание тетер. Но вот досадой отозвался в тебе волнительный сюжет, когда черныш в упор сорвался, но был бездарен твой дуплет. Ты брел неистово, упрямо, и километром счет забыл, но нет стыда совсем ни грамма, что глухаря ты не добыл. Пускай стыдится, кто в окошке стволами машет из авто, стреляет и бежит в калошках, пока не увидал никто. И ни пролив, ни капли пота добычу тащит он в салон, но разве это есть охота? Разве тогда охотник он? Усталость сгонит все видения, и сон глаза твои смежит. Ночь пролетит в одно мгновение, а утром, утром снова жить. На завтрак кофе, бутерброды, ты выйдешь рано, до зари, искать пасорки и наброды, что нарисуют глухари. И пусть тебя не озаботит, что минет день, что минет год. Ведь говорят, что на охоте в счет жизни время не идет.